Итак, мы уже... Нажим много, итак. Как видите, настроение более-менее сегодня. Так, чем жрать? Рукой. ложкой. Ножом. Okay. А, Окей. Бля, хули они у вас все таки грязные, ёб твою Не грязные, они постарые. Да, хули, это мы не могли Не знаю, я бы может, месяц-полтора не можешь. А хули, как ты живешь? Не знаю. А, точно. Надо раз вас судить. Вчера было ДР у серого, о котором я даже не предполагал, и он мне сейчас звонит, на... Где-то минут 30 назад я был на парах еще. Он такой, Леха, голком нет домой за тортиком. Да, блядь. Вилка в глаз, Жопу раз. Да, вот вилка в глаз. А ты знаешь, А может, глаз и вилка в жопу.

Да, похуй. Видели бы они мой бардак? Это вообще просто пиздец. Тортики. тортики Охуенные тортики. тортики. тортики это, -то. это реально круто. Вкусные тортики, я думаю. А еще покажи, где ты крутишь? Я не травнусь? Всем. Всем. Ты еще Бигбон обещал? Ну вот даешь тортики, я тебе Бигбон. Окей. Okay. Может, может, кстати, хвост подключить. Ну, го. А, кстати, смотри, что я замутил, короче. Чё? Чё там за лучше? У нас, которые были, я просто у красно покрасил. А, типа какие-то эксклюзивные? Да, типа на наши, типа, с Алекса. А еще хочешь а а знаешь, да, что то, что, то, что как, как я, на, наши вещи пиздить, знаешь, как это называется, шок лифтеры. Э, э, это прочее про, все, короче. Но на самом деле люди, которые этим занимаются, то они хочу пиздить вещи, а вещи а потом пиздят, продают, продают, продают их за полцены где-нибудь. Mm -hmm. Я не хочу планировать эти спиздить, наушники рейзеры. Такие ма маленькие вакуумные. Хэммер mm -hmm. Хезды. вот таких слышу. Ну... Ну конечно, те же, блядь, купили краки на одни про и все. Тебе больше нихуя не от резера не надо, кроме мышки. Mm -hmm. Кроме мышки, компьютера и, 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 всей комнаты. Просто, блядь, огромную вывеску такую сделать трехмерную. Резер. Комната легкий. Mm -hmm. Да, Настя. Здорово смысле как он меня за 4 урока к первому уроку за, за 4 урока где-то ну где-то к часу от чего ты хотела а подарок типа присни не хочешь а, а, а что ты а сразу от разговора-то уходишь? Ой, что-то разговор вон уходит. Значит, как вы сейчас вы такси сразу, а как подарки дарить такси, сразу нет никого. Mm -hmm. wow. Сука, нахуй. Mm -hmm. mm -hmm. Вот так и живем, ребятки. Живем и жрем. Сын, сырем. <laughs> Ритм хуихну. Ебать, ебать, кровать. Чего? Игорь, ебать, палец в кровать. Yeah. Охуенно, кстати, тортики. Кортики. Вау. <laughs> uh -oh. uh -oh. Не, реально охуенно. Кто бы Кого? Купили? Черный Юля купила мне вчера, а этот эти бабушкин подруга. Сделано с любовью. <laughs> да. Нет, поправка. Один куплен с любовью. С любовью? Ну я тоже. Ч же подрочил на него? А ты ничего не чувствуешь Не в нем частичку меня? Сколько груза внутри? Да хуя груза внутри. Это как раз тему, ты не чувствуешь частичку меня в себе? Сколько груза внутри? Знаешь, ты так, так велел вселенной, кожи. Думаю, что лучше, наверное, нам не падать с вами. Ух ты, ёпта! Падайте, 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 падай, давай, давай! Гениальный интеллект! Гениальный интеллект, друзья мои! Давайте еще! Кто там следующий? Они же не скоро еще сюда поднимутся. А для нас это с вами просто Фигурок. идеально. Смотри, они здесь все скользят, падают. Их там огромное шаткое Я могу так не понять, что это. Пошаги, покойно отсталы. А если погоня отстала, значит я могу сюда вернуться. Очки ловкости плюс 73. Привет, заставить. Давай сюда. На, сука. Че, плохо, да? Херово, согласен. Так, маскировочка. Маскировочка, давай. таким образом хоть посмотрим, что у нас здесь. Так, давай сюда. Не мать. На, сука. Давай, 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 наруби. Готово. Вот эти хери, видимо, нужно уничтожить. Так, ребята, валим. Валим, валим, валим отсюда. Притом делаем это очень активно. Привет, сосанец. Прыгай, прыгай ко мне. Ха-ха, какой же ты тупой кретин. Я охренею с тебя просто, братиш. Ну что, братан, ты тоже ко мне? На сука. Я жду тебя, и тебя я жду. Вау, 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 я да. понимаю, не падают, что не падает, что зашпаркнулись, или что произошло. Но нам это, в принципе, на руку. Привет. Вау, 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 вау. Пойдем нахер. Ух, неплохо. Слушай, неплохо. Жизнь, правда, забирает очень даже нехило, но надо измазаться. Они туповатые в этом плане, поэтому... Жизнь не надо измазаться. ...по сноровке. Так, давай сюда. Он, походу, нас немножко потерял. Так, здесь мы завалили. Давай двигаться дальше. Значит, где-то здесь должен быть вот один, тут второй у нас. Погоня, блядь. Погоня, отставай. Значит, ловкости, отлично. Так, здесь ничего. Вот еще один есть. Готово. Просто по-царски. Привет. Вау, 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 тихо. Тихо, сука. Настыкинься. Вау, какой-то здоровый хер очень. Твою мать, уходим, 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 ребята. Очень активно. О! Фух, я успел захватить самое ухватиться. Так, они попадали, кретины. Ох, ребятки. Ну сколько? Мы три штуки уже уничтожили, я так понимаю. Надо еще немножко побегать. Кинемся и движемся дальше. Что у меня по карте? Карта здесь очень большая и очень много надо исследовать. Радует тот факт, что они хоть падают. Это большой-большой плюс на самом деле и нам, видимо, тоже придется туда куда-то вниз отправляться. Потому что там есть проход. О, господи. Так. Давай пока сюда. Надо найти трубецкий и попробовать и смазаться в нем. Так, труп вообще-то как-то не особо наблюдается здесь. Так, искать металлические детали. Машься, машьте, машьте, машься. Пока здесь никого нет. Так, очки ловкости. Там мы не пройдем. Хотя в любом случае, друзья, мне кажется, надо реально прыгать. А здесь я уже всех перебил, кого мог. Слушай, а здесь падать как-то рискованно. Рисковая, блядь, затейка. Давай вот так вот попробуем. О! 72%, но жить будешь, я думаю. Так, погнали дальше. Вот сейчас убежать уже будет от них практически невозможно. Я не знаю, сколько еще осталось таких вот коконов, так называемых. Я считаю, он так дико увлекся. Выход из темной области. Ага, а у нас уже выход полноценный. Оки, доки! Давай сюда. Здесь тоже чисто. Странно. Мне казалось, что я все уже здесь осмотрел. Сейчас пройдемся, посмотрим еще раз. Фух, либо надо перебить всех нахер, а либо как-то взорвать, может, груз собрали у нас. Печальная, блин, беда у нас случилась. Так, под водой что у нас? Эти засранцы явно хорошо плавают. Да, под водой вроде тихо. Можно попытаться проплыть, что мы собственно свои благополучные делаем. Давай сюда. Так, здесь подъем, там вряд ли что-то интересное, хотя мне кажется, там выход у нас с той стороны, вы собственно сюда пришли. Поэтому движемся дальше, будем смотреть. Я думаю, что остался еще один такой кокон, мы его взорвем и тем самым поможем и детям солнышко. И заработаем кучу репутации. Да, вот можно тихо было, тихо конечно, кровососов лутать, но это самые практически сильные, такие ловкие засранцы в игре С ними всегда все очень плохо. Слушай, тут ничего нет у нас. На удивление. Хренить можно. Ладно, давайте тогда попробуем их тупо всех перебить, Хотя, мне кажется, это не самая лучшая затея. Но успеха она вряд ли будет обречена. Так, здесь я проплыл, там я был. И вот туда еще надо. А, отсюда, собственно, я вышел. Точка маршрута у нас здесь. Ладно. Значит, давайте попробуем реально воевать с ним. Это кто, Брэндон? Ага. Знакомый. надо как-то залезть, придумать, как мы это сделаем. Давай-давай-давай, папа. Отлично. Да, здесь, конечно, туговато. Слушай, а как мы тут залезем с тобой? Сюда давай. Вон туда, и таким образом аккуратно, смотри, ступеньче ступенчато можно будет выбраться. Воу, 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 Что это было за жопа? Я даже крики какие-то слышал. Валим, валим отсюда. Давай, дорогие, без проблем. Они вроде как пытаются нас найти. У них повышенное там, видимо, что-то выделяется очень сильно. О, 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 Держись, -о -а! держись братан. слава богу, что здесь вода, вроде как не умираешь. Окей, так, там где-то один засранец внизу бегает, смотрит что-то. Ладно, давайте еще раз пройдем. Может, я что-то реально не заметил здесь что-то сделать. Говники. Вот ты где. Что-то куда-то он упал. Что с ними не так? Дружище, иди ко мне. Я жду тебя. Ты есть твою мать. Упал, и сдох. Замечательно, вы знаете, просто изумительно. О, вон вы где ходите. Давай, давай. Давай, братан, я жду тебя. Давай, иди сюда. Главное, я знаю, что ты упадешь, скорее всего, ну Жуки и прыгуны, а? Сын, что творит? На, сука. На, еще раз. надо засранец. Блять. Ау, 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 это больно. Это уже больно. Хорошо, ну. Готово. С такими уже пожестче расправиться. Дамажа, дай боже. Так, в ту сторону мы вроде еще не отправляемся. Привет. Готово. Прям по щам, блядь. Да, запасов здоровья у нас мало, как патронов. Ну, что ж поделать. Так, Mm -hmm. Пошел. Так, так. так, он пошел там изучать, что у него там творится, а мы, пожалуй, попробуем сюда пройти. Вот, кто у нас, я же говорю, тут еще остался. Тачки ловкости готовы. Ну, я надеюсь, что теперь-то я разрушил. Выйди из гнезда Выйти, это хорошо сказано. знаете, что случилось с Атилой. Все, пойди сейчас, их здесь уже будет нужно. Ребятки, и идем, собственно, дальше. Сейчас говник придет сюда, наверное. А мне придется как-то... Ох, хорошо по жопе получил. Ах, это сыранец какой Так, да, все. Теперь моя задача отсюда свалить. Валим. По-хорошему, по-добру, по-здорову. Ох, тихо, тихо, тихо. Олежка, спешить не надо, здесь такое дело, надо очень осторожно подходить к этому вопросу. Я прямо пешил, серьезно, даже реально насторожился от этого дела. И не отстала. Конечно, отстала, сейчас мы вернемся отсюда. Очки ловкости, тем же самым путем, как мы пришли, кстати, в эту круче нору можно попасть двумя вариантами. Два подхода есть. Ну, в общем, так оно и проходится, это было очевидно, то есть надо уничтожать эти коконы, оттуда не появляются, и все будет отлично у нас. Все, валим. Из темной области выходим, а они же, естественно, активизируются только ночью. Так, что у нас там? Ой, свежий воздух! А -а -а. Фух, для меня это было, конечно, впервые. Я реально прям испугался даже в какой-то мире. хорошо. Теперь надо узнать, что же там случилось с Атилой. прихожане у нас с вами остался только последний ранг, и мы его прокачаем скоро. Так, очков навыков у нас нет, есть только карта. Давайте смотрите, где он, что у нас он, как у нас там. Так, безопасная зона. Далековато идти на самом деле, далековато ехать, но я думаю, мы справимся. Так, это дело уберем. Этим делом надо уже как-то заняться, потому что у меня у этого серпа остался один ремонт. Я его починю и все на этом. Так, скажи мне, пожалуйста, как я смогу отсюда приехать? А, в принципе, очень просто. Главное обогнуть эту гору. Вообще в идеале нужно было выйти через тот вход, но тогда бы я потерялся в баке. И не смогу ничего сделать. Тихо, Тихо-тихо-тихо-тихо стоять, сука. Стоям бы. Слушай, а может как-то на мост забраться? В идеале, конечно, было бы неплохо. Давай сюда. Испытание на скорость. Нет, нам это испытание сейчас нахер не упало. Наша задача вернуться к этому Атили и посмотреть, что с ним случилось. Закончил он свою книгу, не закончил. Мне кажется, что вирус, наверное, его поглотил, либо он уже промерл от рака. Твою мать. О, бомбящий, смотри. Бомбящий. Праздника вкус всегда настоящи. <laughs> Хорошо. Па -па. Нет. Уходим, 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 уходим. Нетруха, -то, нитруха. Нитро, нитро, пожалуйста. Гандурасы бегут прямо за нами. <laughs> па -па. Хреновая подвесочка, все у нас уже лаживает. И борько тут ходит у нас. Чудесно. уходим из этой кислоты, из этой жести ребята, охренеть, я вам скажу. Жалко, конечно, что скоро, скорее всего, уже конец, потому что мы процентов на 80 грузов прошли. 80 -80 -80 -80 -80 -80 -80 -80 Привет, красная морда, я хотел сказать. Или у него красный какой-то платок, или там шапка красная. Так, нам сюда. Вообще, в идеале, нам бы, конечно, не здесь поворачивать, а именно вот с той стороны. Вау! Нихер, Россия, там что-то у нас. Привет, Да пошел, что на тебя. Что творится? Что происходит? Я в шоке, блядь. Давайте пешочком попробуем. Ну, недалековато, на самом деле. Далековато. Но есть смысл, допустим, машину вызвать отсюда. Тут, насколько я помню, у нас безопасная зона еще осталась с тех давних времен. Привет, братан, что у тебя есть? Алкоголь. А давай купим, пускай будет. Жесткая дубинка за 15 тысяч. Сколько у него? Три ремонта. Наверное, нет смысла брать такую штуку. Томографки. Кстати, болты я бы сейчас купил и аптечки. Так, оружейный патрон, давай купим. Купим болты, три штуки, винтовочных патронов. Давай купим. Нахуя это снимаю? А, не не на... лечейки, патроны, автоматы, стрелы. Бля, не будем заканчивать, давай, прощайся. <звольный патрот> а, ну вот так мы и просираем <звольный патрот> нашу жизнь. А тебе не забавим, то что на интервью ты снимаешь другого фильма? Да <звольный пимик> похуй, блядь, заново залью видео, что такое. Нет, эти а аккаунты же могут забавить. Да <звольный патрот> похуй. Вот заново аккаунт переделаем. Вот именно. Ну ладно, всем одеялся.